Наш мир — совокупность незначительных на первый взгляд вещей. Мы и называем их таким небрежным словом — мелочи. Не убрать мусор с улицы — мелочь. Скажите? Не вникнуть в суть проблемы незнакомца — мелочь. Здорово, чем? Здорово. Чё ты где припозднился? Чё ты где встал? Ну нормально я встал. Промолчать. Там, где тебя могут не понять — тоже мелочь. Но именно мелочи формируют нашу жизнь. Здорово, чем? Чё ты где припозднился-то? Да чё, а ты где встал? Да нормально я встал. Братан, ну бери телефон за рулем, ну. Абсолютно все мелочи. И ведь ты никогда не узнаешь, за что и какая мелочь в ответе. Мелочь? Жизни делятся на мелочи и важные вещи. В жизни все одинаково важно.